разлюбезная моя Екатерина Матвеевна. Спешу сообщить, у меня все хорошо. Температура, самочувствие, все в норме. А тот кашель, что вы недавно слышали, так это я поперхнулся рыбной костью в супе, который вы любезно приготовили. Надеюсь, до скорой встречи. Любящий вас муж Костик. Катя! Катюш, ну открой, ну сколько можно? Ну 6 часов уже здесь сижу, а? Кать, ну смс-ку хотя бы прочти. Готовить бы лучше научилась. Рыбная кость в борще, ну это... О! Любезный муж Костик, инкубационный период составляет 2 недели. Крепкая дверь, хороший Wi-Fi. Что еще нужно, чтобы встретить старость? Кать, не надо, Кать! Кать, ну я все понял. Кости это очень полезно, это кальций. Хоть везде их клади. Катюша, только выпусти меня, пожалуйста. Катя, это я на правду, Катя!